немножко простыла. Ну как немножко, прям сильно, горло схватило, прямо аж рвало. Как будто здесь вот холод такой какой-то. Кашель только начинается. Сразу его в корне от кашля любить. Наливаю молоко. Так, подогреваем, конечно, надо обязательно подогреть. Этот метод самый проверенный. Мама моя еще давно постоянно говорила, что нужно, вы знаете, взяла сливочное масло, кусочек, вот такой. Так, сейчас я белок отсюда уберу. Вот желток. Вот мед. Даже можно полчайна, кто не любит сильно сладкое. И размешать. Давайте принимайте, будем здоровы. Всем здоровья. Давайте быстро выздоравливать, потому что очень много делов у нас. Пока-пока.